Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас с вами урок экстренной помощи. Экстренной самопомощи и в первую очередь, наверное, психологической, потому что для начала нам нужно понять, что произошло, а потом вы будете знать, что сделать с этим и как себе помочь. Сегодня речь пойдет о том, что мы можем сделать, если вдруг мы старались, мы восстанавливали, мы восстановили, все, недержания нет, геморрой не обостряется, отеков нету, чувствуем себя замечательно, все у нас в постели великолепно, и вдруг мы заболеваем чем-то, чем угодно. Что-то с температурой, что-то с кашлем, что-то с чиханием, я не знаю, пыленос, та же самая аллергия сезонная. Вот свалила вас и все. И вы не можете, мало того, что заниматься, то есть особенно если мы говорим про высокую температуру, то есть вы лежите. Ваш организм, ему не до тазового дна, если честно. Не только до тазового дна, он разбирает все мышцы. Особенно наш вот этот небезызвестный ковид и любые гриппоподобные заболевания, мышцы сразу же все, вот помните, я вам говорила, как атрофия, есть у нас есть гипертрофия. Атрофия – это они перестают питаться и сдуваются, и, соответственно, не работают. Гипертрофия – когда мы их хорошенько кормим через рот, с движением отправляем туда питательные вещества, у нас клеточки живые, действующие, все хорошо. Мы живем эту жизнь, да, и эта жизнь, она нам преподносит разные сюрпризы. И поэтому, конечно, может такое быть, что вы все выстрелили, а оно заболели, и оно вот как будто сначала, да. Может такое быть. Но эта ситуация такая, что вы просто берете видеоурок по запуску, который у нас с вами есть, и по снятию спазмов глубоких. И просто чередуйте эти два урока. Делаете, например, 4 дня вы делаете запуск, 1 день спазмы. Это режим коррекции. То есть это коррекция именно на то, чтобы включить. Коррекционный режим. Что еще у нас может быть? Когда мы с вами делаем все хорошо, все сделали, все отстроили, обрадовались и перестали делать. Это, конечно, самый наивный способ утратить достигнутое, но, к сожалению, самый частый. Вы знаете, здесь как с похудением. Очень многие худеют каждый год. Почему? Потому что оставляют причину своего ожирения с собой, то есть переедание, то есть отсутствие привычек к насыщению и чувствительности к нему, отсутствие привычки регулярного достаточного движения. Две привычки, которые человек не осваивает их просто. И поэтому он набирает, худеет. Ну, это вообще классика. То же самое с работой любых мышц. Если вы ими пользуетесь постоянно, они у вас работают. Если эта привычка у вас стала, делать упражнения Кегеля перед сном каждый день, просто на выдохе, спокойно вы себя спать укладываете вот этой волшебной техникой, когда мы делаем вдох через нос медленный, медленный выдох через рот, и весь медленный выдох через рот мы делаем упражнение Кегеля хотя бы 10 раз перед сном. И у вас мышцы нормально кровоснабжаются, нормально работают. Но это должно стать вашей привычкой. То есть каждый день, то есть вообще без выходных. Единственное, когда мы это не делаем, когда у нас высокая температура, и нам не до этого. Когда еще и что еще может случиться? Неприятные ситуации – это грыжи мышц, это микроразрывы мышц. И, соответственно, когда идет микроразрыв, то питательные вещества, они идут на то, чтобы залатать дыру, а не на то, чтобы питать мышцу, и она у нас нормально работала. Например, когда вы заболеваете чем-то с длительным кашлем, либо длительным чиханием. Понятно, что если у вас восстановленная координация, если она не сохранена с детства, а таких единиц, да, я только одного человека знаю, кто с детства сохранил, и это я, а других я не знаю. Вот. Если она у вас восстановленная, естественно, оно будет у вас слетать периодически. Просто слетать. И ничего страшного в этом нет. Ну да, появилось опять недержание, опять периодически появляются аварии какие-то. Но вы же знаете, как это все восстановить. Единственное, что нужно понимать, что микронадрывы мышцы, то есть когда вы долго-долго чихали, то есть и вы понимаете, что вы там спазмы находите, а у вас там прям не то, что спазмы, а просто болит. То есть болят как будто легкие, как будто болит промежность, там все болит и плохо работает. Дайте 3 недели. Прям записывайте 21 день.
Это реабилитационный срок, когда вы просто спокойно, без всяких каких-то, без фанатизма, не трогайте свои мышцы тазового дна, не трогайте свои мышцы дыхательные, даете им восстановиться. Да, придется потерпеть последствия того, что они не работают. И потом, через эти 3 недели, вы просто начинаете аккуратненько их включать. Вначале мышцы тазового дна просто включаете, потом спазмики находите. То есть, когда у нас что-то болит, мы вообще никуда не лезем. Мы болеем и даем телу собрать себя и выздороветь. Это важно. А дальше вы себя собрали, вы себя запустили. И самое главное, чтобы вообще в такую ситуацию не попадали, помните, ну я надеюсь, вы все уже проходили программу привычек, ну или планируете туда пойти, в конце 1-го месяца программы привычек мы переходим к движению в полной координации. То есть что такое полная координация? Полная координация, когда мы спокойно дышим. Вот видите, у меня задержек сейчас нет. Пока вы упражнения делаете так, у вас ничего не получится, только спазмы будут. Все упражнения мы делаем на спокойном дыхании. Вот. И вот в этом дыхании мы подстраиваем, что на выдохе мы скругляемся, лежа на спине, напрягаем мышцы пресса и тазового дна. На вдохе мы ложимся, то есть весь выдох мы скругляемся, весь вдох мы ложимся. И мы так делаем каждое утро. Потом делаем компенсаторные упражнения для поясницы, потому что заниматься одним животом без поясницы нельзя, вы получите скрюченное и с вываленным животом. Если диастаз, соответственно, в коррекционном положении для диастаза, но мы делаем это упражнение просто туда-сюда в режиме своего дыхания. И это как зубы чистить. То есть если вы хотите всю свою жизнь прожить здорово дыша, здорово и функционируя во всех своих отношениях, включая, кстати, даже ваше пищеварение и вашу спину, то эту привычку вам нужно сделать своей. Каждый день, каждое утро вы должны просто делать вот это. И все. Вот это делается без выходных, без перерывов на менструацию. Единственная пауза, когда мы это не делаем, точнее, это не пауза, мы переходим в вертикальное положение, выполняем вертикальный вариант. Это если у вас повышенное давление. Но с нормализацией, координацией вашей грудобрюшной диафрагмы и вашего тазового дна ваши и скачки давления прекращаются. То есть давление становится довольно стабильным. А если вы еще подключаете из моих бесплатных ресурсов упражнения для стабилизации давления, для снижения давления, то вы, в принципе, не знаете, что такое гипертония больше. Она вас больше не беспокоит. Так что, девочки, все легко, восполнимо, восстановимо. И не просто так я создала клуб выпускников, чтобы наши выпускники могли всегда, те, кто в клубе, любой месяц пройти заново. Поэтому, если что-то такое случилось, если вы в клубе выпускников, идите на 1-й месяц. Спокойно, вдумчиво, вот прям расслабьтесь. И да, все заново, но это же хорошо. Это же очень хорошая привычка заниматься собой и любить себя. Поэтому все будет хорошо. Если утратили привычку, восстанавливайте ее, алгоритмы вы уже знаете. Уже давно со мной. Хорошего вам дня.